Я не понимаю, что это за вкус. Где курица? Ну, вот мелкими кусочками, я так понимаю, это курица. Пёшка с чесноком. А у тебя что? Что это такое? Что за мешанина? Курица, Я думала, подлив. ты в тандыре. Это лепешка там. Ну, коктейль. Ну, нормально для разнообразия, не остро. Попробуешь?